Всем привет! Приехали мы на дачу и решили мы зажечь костер, потому что очень много веток. Вот эти все зеленые, серые мы собрали сегодня. Сейчас будем жечь костер. Помните, сколько здесь очень много было разных веток, вот этих вот разных чистотелов, и вот уже наконец-то ничего нету. Помните, такой был огромный куст у нас здесь, помните? Уже маленький. Здесь тоже очень много всего было. Мы все срубили, все палки убрали. И сейчас мы убираем вот эти вот ветки. Здесь мы тоже будем все равнять, все класть. Некоторые будем тоже все убирать. Но, наконец-то костер немножко разгорелся, потому что вообще был очень слабый. И все равно почему-то это очень плохо. У нас было вообще даже больше. Будем сейчас вот эти собирать ветки, класть их, потому что чтобы как-то получше горело. Потому что вообще горит прям очень-очень с трудом горит. Погода хорошая почему-то. Наверное, после дождя вот так вот плохо все это у нас и горит. Они у нас ветку в костер. Сразу видно, что положили мы сухие ветки. Видите, как стало хорошо гореть? Сейчас мы возьмем маленькие веточки, вот эти, которые здесь валяются, палочки, и будем тоже бросать в костер, чтобы хорошо горел. А на следующий год эти шишки должны по-хорошему сгнить. Видите, я набрал сегодня ведро чистотела. Надо будет тоже его выкинуть там в кучу, чтобы тут ничего не мешалось. А вот эти вот дровишки мы положим по леницу. А здесь тоже все уже разберем. А что мы вчера отвезли домой, потому что он что-то заболел. Поэтому я без него на даче нахожусь. Потом надо, естественно, набирать на эти территории, забани, там тоже все. Потому что все-таки уже очень много там у нас всего накидано. А пока мы убираем вот на этой стороне все. Уже прогорело немножко, будем еще класть.